Квартира одна, оплатить как за этаж. В руках Дианы Прилуцкой свежие квитанции. За год имущественный налог вырос в 4 раза. В прошлом году я получила давление на сумму 129 рублей. А в этом году даже была удивлена, 475 рублей. Платежки пришли и Руслану Галямову, но его цифры не так страшат. Платить чуть больше 200 рублей. По сравнению с прошлым годом сумма почти такая же. Квартиры похожие, оплатить по-разному из-за того, что налог считается по кадастровой стоимости. Так, чем жилье дороже, тем и сумма больше. Оказывается, цифры в платежках могут меняться не только с количеством комнат, но и местоположением жилья. Так, в центре налога может набежать больше, чем в спальном районе. Причина – рыночная стоимость. На нее опирается и налоговая база. Эксперты полагают, эта тенденция продолжится и меньше налог уже не будет. В прошлом году это был коэффициент 0,2. То есть 20%, в этом году 0,4. Соответственно, вот оно и видно, вот это повышение, то есть то, что заложило нам с вами государство. Но снизить выплаты можно, обратившись к юристам. Казанские бюро придумали законный путь снижения налогов. Пересчитать можно, когда цена жилья неоправданно завышена. Если кадастровая стоимость, соответственно, выше рыночной, то можно сделать ее равной рыночной и уменьшить налог. Для этого нужно обратиться в суд и провести независимую экспертизу. Если жилье подешевеет, полегчают и платежки. Рамиль Шайдуллин, Данил Филатов, ТНВ, Казань.